чайников. Как стать Эль Примо из Brawl Stars. Вот. Если кому-то реально интересно, то смотрите дальше. Первый шаг. Подходим к настоящему Эль Примо. Это не ты же не Эль Примо. Не ты, короче. Подождите вы еще чуть-чуть. Сейчас прилетит. Здорово. Теперь спрашиваем его. Боже, чего он упал? Теперь спрашиваем его. Как накачать себе мускул? Пока он думает, посмотрите на его тело. А мой ответ... Ой, ёлки. Мой ответ это нужно качаться. Ну типа отжиматься. Упал. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пока он там считается, нажимается, можно приступать к делу. Через 10 минут получается вот так. Это пока мой не результат. Вот мой результат. Вот, я уже вот так накачался. Это, да. Ты что тупой? Ты просто робот. Ты просто одел на себя робота, ты тупой. А зачем ты его убил? Не знаю. Вот ты иди, короче. Как стать Эль Примо, никогда не узнается. Потому что я вам никогда не расскажу. Это была обманка, чтобы он... Ой, ёлки. Да блин, это была просто обманка, чтобы он просто улетел. Потому что он просто улетел. Да. И вот. Мои последние слова. Хеликоптер. Нет, хотя так не должно видео заканчиваться. Нужно что-то придумать. Так, ну короче. Ну вот. Прикиньте, значит, я такой иду сначала и всегда падаю. Ну да, у меня равновесие плохое, это ю. Вот. Ну вот, однажды я пернул. И все пропали. Смешно? Земля у номинаторе. Так, куда мы приземлились? Это под названием Земля. Ужас. Что мы будем делать дальше? Находить добычу. А что? Да ничего просто, да. Ну пошли. Ну из полезных ископаемых мы нашли. Я говорю, мы нашли. Что? Я не знаю. Пошли дальше. Ну вот, из полезных ископаемых мы нашли. Мы нашли. Как тебя зовут? Бомж Валера. Окей, давай, приходи. Мы нашли бомжа Валера. Смотрите. У него это как называется? Бутылка есть, алмаз есть. И он сам Валера на диване крест. Ну и вот. Ой, ёлки. Ну давайте я расскажу. Ну вот, короче. Вот. Ну да. И вообще-то раньше было круче. Когда земля в номинаторе, раньше, да. Раньше было круто. Раньше я их пил самим. Я просто я их землю украл. Ой, че, бутылка не разговаривай. Вот, ну вот. А еще бутылка есть. Да. Что здесь просто происходит? Я не Халк, я просто из Бентена чел, просто из Бентена чел. Это вообще Человек-паук. Это просто паук, я не знаю, откуда он тут взялся. Это злодей из Ниндзяго.
просто робот из Лего Ниндзя. Это ракета, не инопланетян. Просто ракета. А вот это просто чел. Так, ну и вот. Вот, все, хватит. Для чайников. Вперед. Вот. Нам нужно подкачаться. Да, очень жестко. Давайте на пол ложитесь. На пол ложитесь, я сказала. Чего смотрите? Лежите там, сидите, на пол ложитесь. Щепу. Хотя я вам не указ. Ну пофиг. Вы же хотите стать например. Давай такой. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Только не судите строго это. Что такое трэш вообще? Ну вот. Только не судите строго моего... Ну, не братана. Что я сказал? Ну, моего братана я. Вот. 16 раз сделали. Теперь нужно 16 раз приседания. Ну, например, вот так. Так. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 и 16. Ты за мной тоже повторяй, что ты лежишь? Ну вот, это конец. Ёлки. Ну, всем пока. Выпускать вторую часть вам решать в комах. Стойте, не выключайте. Стой. Вы думали, что здесь будет простая концовка? Ха-ха. Вы так далеко не ошибаетесь. Здесь будет непростая концовка. Здесь будет... Я захвачу этот канал на несколько дней.